Bun găsit, doamnelor și domnilor, la prima ediție a emisiunii Te vreau, președinte, de la BTV. Mă numesc Dumitru Pelin și în decurs de o oră vom discuta cu Dumitru Ciubașenco, candidatul înaintat din partea partidului nostru la funcția de președinte pentru alegerile prezidențiale din 30 octombrie. Bună seara și bine ați venit, domnule Ciubașenco. Bună seara, dragoste. Domnule Ciubașenco, au mai rămas zile numărate până la scrutinul din 30 octombrie. Dumneavoastră ați apărut în spațiu public grație meseriei dumneavoastră de jurnalist și de ce ați decis să participați în această cursă electorală? Într-adevăr, eu aproape 30 de ani lucrez în calitatea de ziarist, am condus mai multe publicații, eu cunosc tot despre politica moldovenească de la sfârșitul anilor 80. Am fost în Parlamentul pe data de 27 august 1991, când a fost proclamată independența. Am urmărit toate evenimentele importante. I-am cunoscut pe toți președinți, pe prim-ministri, pe cei care au venit în politica moldovenească după 2009. Pentru mine, în genere, sunt niște tineri politici. Adică dumneavoastră cunoașteți această bucătărie mult mai bine. Absolut. Ca ziarist, eu cunosc absolut tot despre politica moldovenească, însă până nu de mult n-am avut această intenție, nici dorință să mă implic personal în politică. Însă se vede că așa e destinul. L-am cunoscut pe Renato Usatăi în februarie-martie 2014, când el a revenit în Moldova din Rusia, unde a trăit aproape 10 ani. Domnul Usatăi s-a implicat în politică, noi știm ce și cum el a făcut, care au fost proiectele lui politice, partide, cum el a fost ales în calitate de primar al municipiului Belz. Și s-a întâmplat așa că domnul Usatăi a fost scos din cursa prezidențială, de fapt. Da, cunoaștem. Tot așa cum s-a întâmplat în cursa parlamentară din noiembrie 2014, când pe ultima sută de metri, pe data de 26 noiembrie, cu 3 zile înainte de ziua de votare, partidul lui Usatăi a fost în mod barbar și ilegitim scos din alegeri și asta deja a schimonosit, a distorsionat din start componența actualului parlament, l-a făcut din start ilegal și ilegitim și este una din cauzele de ce acest parlament trebuie dizolvat. Dar acesta a fost și un motiv pentru dumneavoastră, v-a impulsionat ca să... Da, accept. Și domnul Usatăi a fost oprit, stopat, a fost scos din cursa electorală prezidențială. Noi, eu cred, multă lume este de acord că domnul Usatăi ar avea cele mai mari șanse pentru a câștiga aceste alegeri prezidențiale, dar Curtea Constituțională a lăsat acest plafon de vârstă de 40 de ani, domnul Usatăi nu are 40 de ani și nu poate participa în alegeri. Însă partidul nostru, partidul Renato Usatăi, este un partid politic. Partide politice sunt create pentru a participa în viața politică, a promova niște programe, platforme și partidul nu avea cum să evite această cursă electorală. În luna 1 iulie, apoi în luna august, și domnul Usatăi și conducerea partidului nostru, Consiliul Politic, mi-au propus să merg în calitatea de candidat pentru funcția de președinte din partea partidului nostru. Eu am dat consimțământ, am dat acord, însă nu că a fost o condiție, dar a fost o poziție comună. Noi mergem cu niște intenții foarte și foarte serioase, noi mergem pentru a schimba situația din Moldova și noi avem acest instrument, proiectul decretului numărul 1 cu privire la dizolvarea Parlamentului și numirea datei alegerilor parlamentare anticipate. În luna mai, eu, ca ziarist, am scris acel articol în ziarul meu, era intitulat Președintele unui singur decret. Atunci eu am propus ca toate forțele de opoziție, de la stânga până la dreapta, să găsească un candidat, poate din societatea civilă, fără de partid, fără apartenență de partid. Acest candidat ar câștiga alegerile din primul tur cu 70-80%, ar dizolva Parlamentul și ar demisiona. Dar noi am văzut care este situația, până la urmă, forțele de opoziție sau partidele de opoziție care au stat atât în piață și au înghețat pentru
a-l convinge pe cel din Global Business Center sau din Nobel ca să meargă în întâmpinare și asomat într-o oarecare măsură Curtea Constituțională să schimbe acea lege cu privire la alegerea președintelui. Dar dumneavoastră veniți cu un mesaj clar pentru alegători, pentru bălțeni, că veți promova un decret prin care tindeți să dizolvați Parlamentul. Mulți spun că nu veți avea pârghiile necesare. Nu este adevărat. Acest decret susținut de majoritatea alegătorilor va fi absolut legitim și legal. Președintele, având această susținere din partea alegătorilor, va avea toată legitimitatea și toată forța să semneze acest decret. Noi spunem că nu este decretul lui Ciubașenco, nu este decretul lui Sate, nu este decretul al partidului nostru. De fapt, este decretul a tuturor cetățenilor. Fiecare alegător care votează pentru candidatul partidului nostru, de fapt, pune semnătura sa pe acest decret. Dacă noi vom obține 100.000, jumătate de milion, 1.000.000 de semnături, voturi semnături pe acest decret, președintele va fi ultimul care va semna acest document. Și el va avea toate forțe, toate convingerea. Adică vă bazați pe susținerea cetățenilor. Noi avem acest proiect de decret. El este susținut cu un aviz, o fundamentare politico-juridică. În acest document care este publicat în presă, pe site-urile partidului, este un document, el compus din două părți. Prima parte explică juridic și politic de ce actual parlament este nelegal. O motivare, eu deja am spus, că el a fost ilegal din start pentru că a distorsionat el nu are reprezentativitate. A distorsionat din start voința poporului când a fost eliminat din cursă partidul lui Renato Satei. A doua distorsionare a avut loc când Plahotniuc, eu citesc pe alți deputați, pe Voronin același, care a spus că Plahotniuc a cumpărat deputați, i-a șantajat și prin șantaj și corupere a format această așa zisă coaliția majoritară din 57 de deputați care nu reprezintă voința poporului. Acest parlament este corupt. Acest parlament a acoperit furtul secolului, furtul miliardului. Există hotărârea Curții Constituționale, cine dorește să asculte această Curte Constituțională, din aprilie 2013, cu privire la demisionarea guvernului Filat. În acea hotărâre a Curții Constituționale se spune că corupția submine statul de drept. Statul de drept trebuie apărat nu numai prin vorbe sau prin declarații, dar prin fapte concrete. Și una din aceste fapte ar fi demisionarea binevolă sau silită a funcționarilor corupți. Întrucât deputații sunt corupți, ei trebuie să demisioneze binevol, dar dacă nu vor să o facă binevol, trebuie demisionați forțat prin acest decret al președintelui. De ce moldovenii trebuie să-și acorde votul pentru Dumitru Ciubașenco? Principalul motiv este că după excluderea lui Andrei Năstase din cursul electoral, că de fapt el nu a plecat din această cursă binevol, el a fost exclus de forțele din exterior. Partidul nostru, partidul lui Renato Osati, a rămas, și candidatul al partidului nostru, a rămas singurul candidat care pledează pentru dizolvarea imediată, rapidă a acestui parlament cu acest decret numărul 1. Deci, deosebirea noastră de la toți ceilalți concurenți electorali constă anume în acest fapt. Că nimeni, nici Maia Sandu, nici Igor Dodon, nici ceilalți, eu nu mai vorbesc de Marian Lupu și ceilalți, nu pledează pentru dizolvarea Parlamentului și pentru alegeri parlamentare anticipate. Ei vorbesc despre lupta cu oligarhi, așa la abstract, lupta împotriva oligarhilor, lupta... Ei spun că cândva noi poate vom avea alegeri parlamentare anticipate, însă ei nu spun când și cum ei vor dizolva Parlamentul. Ei vor să devină parte a acestui sistem și să-l modifice cumva, ei nu spun cum, din interior. Noi suntem un candidat antisistem, antiplahotniuc. Noi nu vrem să ne încadrăm în acest sistem.
Obligațiunea noastră, angajamentul nostru să distrugem acest sistem. Dumneavoastră, nu vă temeți că într-o bună zi, am mai rămas practic o săptămână până la scrutin. Nu adminteți faptul că, sau scenariul mai exact, că veți fi excluși din această cursă electorală? Ei pot face orice, nu este exclus și eliminarea noastră din cursul electoral. Și asta nu trebuie să demotiveze pe susținătorii noștri, pe suporterii, adepții noștri. Din potrivă, trebuie să ne mobilizăm și mai mult în ultima săptămână, pe această ultimă sută de metri, să obținem un astfel de rezultat, atât de bun, un rezultat atât de bun, încât toate falsificările vor fi zădărnicite, vor deveni nule în comparație cu acest rezultat foarte bun al partidului nostru. Sunteți în municipiul Bălți, cunoașteți specificul, aici sunt foarte mulți vorbitori de limba rusă, sper să vă adresez și eu, vă adresez câteva întrebări în limba rusă. Вот какую позицию должна занять Молдова, да, занимать Молдова в отношении России? Мы знаем, что за последние, допустим, 6-7 лет уже, да, 7 лет с 2009-го, отношения между, дипломатические отношения и экономические отношения с Россией чуть-чуть пострадали. Из-за... Не чуть-чуть, а сильно пострадали. И это почувствовали фермеры в первую очередь. Вот вы какую позицию займете вот в этой ситуации? Наша позиция заключается в том, что необходимо срочно и в полном объеме восстановить нормальные отношения с Российской Федерацией. И Рената Георгиевич Усатый, как примар Бельцы, как лидер нашей партии, он конкретно этим занимается. Бельцы уже подписали договора о побратимстве с Нижним Новгородом, с городом Пушкин Санкт-Петербургской области, с одним из округов столицы Москвы. Рената Усатый, он поддерживает очень тесные связи с этими регионами Российской Федерации. Они помогают городу Бельцы, в частности, вот, техникой уборочной, помогают, берут студентов другими способами и путями. И речь идет сейчас об открытии торгового дома Молдовы, фактически торгового дома Бельцы в регионах Российской Федерации. Рената Усатый помогает снимать эмбарго на поставку нашей продукции в Российскую Федерацию. Он помогает нашим гражданам снимать запреты или депорты, запреты на въезд в Российскую Федерацию. То есть он очень много делает для этого. Мы видели 10 сентября, как он стоял на центральной трибуне возле Кремля, на Красной площади, когда там проходил парад, демонстрация по случаю Дня Москвы. То есть рядом там находились президент России Владимир Путин, премьер-министр Дмитрий Медведев, патриарх московский Кирилл, мэр Москвы Сергей Собянин. То есть с мэрией Москвы и лично с Сергеем Собяниным у Усатого очень тесные связи. И, то есть он лично уже очень много делает для этого. Но Молдова как государство сейчас имеет плохие отношения с Россией, и в этом виновата нынешняя власть. Нынешняя власть, она сейчас сделала слишком большой крен в сторону Запада, и она дружит с Западом против России. Это ненормально, хотя было бы ненормальным и другое, чтобы мы дружили с Россией против Запада. Мы не должны быть с кем-то врагом против кого-то или наоборот. Мы должны выпрямить этот маятник, поставить его посередине, не ссориться ни с европейцами, ни с Румынией, ни с Соединенными Штатами, поддерживать с ними нормальные отношения, но при этом восстановить хорошие отношения с Россией. Но прежде всего стоять твердо здесь, на молдавской почве, и решать наши внутренние проблемы, главное из которых поменять нынешнюю власть, сменить этот режим Плохотнюка. Мы не выступаем за то, чтобы немедленно отменить соглашение об ассоциации с ЕС. Надо посмотреть, что в том соглашении, и если что-то невыгодно, как-то вот поправить. А некоторые политики говорят то, что вот возобновить эти отношения, дружественные отношения с Российской Федерацией уже невозможно, потому что посередине уже Украина со своими проблемами. Вот вы как смотрите вот на эту ситуацию? И плюс к этому еще есть Приднестровский конфликт. Отношения с Россией можно и нужно возобновить, несмотря на сложные отношения Украины с Россией. Можно сожалеть о том, что у Украины как бы не очень, ну, плохие, скажем, отношения с Россией. Это мы тоже чувствуем, мы тоже от этого страдаем. Это очень плохо. Но мы должны иметь хорошие отношения. Нельзя, вот что действительно правда, нельзя через голову Украины вступить в таможенный союз или в Евразийский союз, как он сейчас называется. И те политические силы, которые обещают присоединение к Евразийскому или таможенному союзу, они просто обманывают людей.
Потому что если они подадут заявку, даже, предположим, подадут заявку, Украина нас просто заблокирует. Мы не сможем провозить свою продукцию в Россию, Белоруссию, в Казахстан. У Украины есть другие рычаги повлиять на нас. Например, этим летом была ситуация, когда Украина не давала воду в Днестр. И было мало воды в Днестре, и это была проблема. То есть Украина, если мы с ней из-за этого поссоримся, она может много неприятностей сделать для Молдовы. С другой стороны, мы поссоримся с нашими европейскими партнерами, с Румынией. Они могут заблокировать нас, с другой стороны, отменить безвизовый режим для Европейского Союза. В конце концов, они могут организовать в Кишиневе оранжевую революцию, Майдан, государственный переворот. И вот этим все закончится. Поэтому мы предлагаем восстановить нормальные отношения с Россией, не портя отношения с Европой, заниматься там 5, 6, 8 лет решением наших внутренних проблем, а потом, если у кого-то будет такое желание, провести референдум там, о присоединении к какому-то союзу. То есть, но пока нужно наложить мораторий на все эти споры о внешних векторах. Вот вы непрерывно проводите встречи с гражданами и говорили о том, что люди уже потеряли веру в институт, вот в эти институты, в государственные институты, как прокуратура, Министерство юстиции или вообще и другие, вот и в полицию то же самое. Вот что нужно сделать для того, чтобы вернуть эту веру? Потому что сейчас, если кто-то обращается вот с жалобой в полицию или в прокуратуру, все говорят, ну, как решить, если это все одного цвета, синего, допустим, еще там три розы? Ситуация, она гораздо хуже. Люди вообще потеряли веру во все. Вот мы действительно имели сотни встреч, тысячи встреч, если брать, у меня там 500 доверенных лиц, включая примара города Бельцы, лидера нашей партии Рената Георгиевича Усатова. Он возглавляет предвыборный штаб нашей партии, несмотря что находится на расстоянии. То есть, ну, современные средства связи позволяют это делать. Тысячи встреч, и по моим наблюдениям, ну, где-то каждый, 40% людей, особенно в сельской местности, они говорят, мы никому не верим, мы никому не доверяем, мы потеряли веру во все, все нас обманывали. Вы нас тоже обманете. Вот вы ходите, обещаете, но обманете нас. И не знаешь даже, что людям отвечать. Ну, скажешь, что мы вас не обманем, они не поверят тоже. То есть, потому что они вообще не верят ничему уже. Мы объясняем нашу позицию, что мы вот хотим поменять власть, предпринять такие-то шаги. Кто хочет, верит, кто хочет, не верит. И уже люди сами решат на выборах, как поступить. А веру в государство можно возобновить только, возродить только одним способом. Сделать это государство таким, чтобы люди в него верили, ему доверяли, чтобы не боялись государства, чтобы они видели, что государство заботится о людях, помогает им. То, чего сейчас вообще не происходит. То есть сейчас власти проводят настоящую политику геноцида по отношению к народу. То есть чем больше мы встречаемся с людьми, тем я лично больше прихожу к мнению, что уничтожение государства и уничтожение народа проводится сознательно. Это целенаправленная политика по уничтожению людей. Почему? И кто в этом заинтересован? Вот, но многие говорят, не то что многие, мало людей говорят об этом, геноцид против собственного народа. Почему они делают это? Кому-то это выгодно, значит, это... А потому что им не нужны люди. Плохотнюку, вот всем, кто там, им люди не нужны. Им нужны тут только деньги. Для них Молдова — это не страна. Но скоро исчерпается, вот не будет народа. И для них Молдова — это не страна. Это просто такая территория охоты, где они могут, которые они могут выкачивать деньги, ресурсы. Они все это выводят за рубеж, тот же самый миллиард. Вся их недвижимость за рубежом, все их семьи за рубежом. Денежные счета в зарубежных банках. Сколько еще можно, они будут грабить эту территорию. Последнее еще, что остается, они продадут землю иностранцам. Это последнее богатство, которое у нас осталось. И они еще согласно закону не имеем права. Сейчас Молдова взяла обязательство внедрять законодательство Европейского Союза. И заставят принять эти законы европейские, по которым иностранцы имеют право покупать землю. Заставят. И второй еще источник доходов, который для них возможен, это
получения денег за то, чтобы сюда присылали мигрантов, беженцев. Европа сейчас заполнена миллионами беженцев из регионов конфликта, из Ближнего Востока, Сирии, Афганистана. Создать как гетто, что ли? Создать лагеря беженцев. То есть в Европе не хотят уже брать их. Они готовы платить. Все равно они на это выделяют деньги. Вот, например, в Германии беженец получает пособие до 2000 евро в месяц. То есть они там живут, не работают, их принимают. Немцы не хотят, там, поляки не хотят, венгры не хотят. Они скажут руководителям Молдовы: давайте мы вам по 1000 евро на каждого будем давать, а вы их забирайте к себе. И они возьмут. Они возьмут эти деньги тоже украдут и привезут сюда этих беженцев. Мусульман, африканцев, азиатов. Увидите, так будет, если не остановить их. Вот, Дмитрий Чубашенко, какие у вас отрицательные, положительные черты характера, вот, чтобы знал будущий избиратель, или даже избиратель, когда придет на курни или там в кабинку зайдет и скажет: вот, Дмитрий Чубашенко, некоторые говорят, вы очень хороший, добрый человек, говорите красноречиво, но некоторые вот говорят, что есть, верим мы в Дмитрия Чубашенко, но как-то есть... Что-то. Что? Я бы сейчас не стал говорить о каких-то своих личных качествах, о личной частной жизни. То есть эти выборы, они не про мои личные качества. Я, вот гламурные журналы тоже просят, там вопросы задают разные, там, какие собаки вам нравятся, там, как вы режете, чистите виноград на своей даче там, или еще что-то, какой фильм вы последний смотрели, какую книжку прочитали. Сейчас это не имеет значения. Сейчас главное, мы идем вот с этой целью разогнать парламент, подписать этот указ о распуске парламента. И те, кто сомневаются в том, что я это сделаю, они не должны сомневаться. То есть я это сделаю, я подпишу этот указ, я распущу этот парламент. Если вы пройдете во вторую. Что касается отрицательных качеств, тоже не буду говорить, потому что Плохотнюк, он за это даже деньги готов заплатить, чтобы узнать все мои слабые места. Не будем ему помогать. Но если они есть, то скорее тоже в какой-то частной жизни, не в политике. Все мы не святые, какими поступками вы в жизни гордитесь? Вот профессиональные поступки, как журналист. Что вы успели? Вот написали какую-то статью, которая имела вот резонанс. То, что как-то поменяло жизнь у нас в стране. Мнение общества. Потому что тут... Ну, не то, что гордитесь. Я считаю, что это было нормально, что я критиковал все власти. Все власти, какие были, я критиковал как журналист. Лучинского, Воронина, Снегура критиковал. Тех, кто пришел после Воронина, критиковал. Это нормально для журналиста. И я думаю, что мой какой-то там вклад, какая-то капля была в том, что некоторые из этих, не некоторые, а большинство этих политиков рано или поздно ушли. И я не сомневаюсь, что эти уйдут, и Плохотнюк уйдет, мы их все равно добьем. Вопрос в том, сколько еще крови они попьют нам. Ну, известная история с Орденом Республики. То есть в 2010 году тогдашний его президент Михай Гимпу, он раздавал вообще награды пачками, мешками, там как... Ой, Николай Тимофтин тоже сам. Как значки ГТО, хотя, наверное, значки ГТО было сложнее получить, готов к труду и обороне, там надо было какие-то нормативы сдавать. Здесь непонятно, по каким критериям они раздавали эти награды. И вот однажды Гимпу сразу 12 журналистам вручил высший орден Молдовы, орден республики, за какой-то там вклад, не знаю, в развитие демократии или еще чего-то. Мне это не понравилось с самого начала. Ну, как бы награду приняли, ну что, ну, как говорят французы, награды не просят, их от них не отказываются и их не носят. Но потом Гимпу начал давать эти ордена людям, которых я вообще не воспринимал, там, одному, второму, третьему. И когда он дал такой же орден Михаилу Саакашвили, я не выдержал, пошел на главпочтамт в Кишиневе, упаковал этот орден в бандероль и заказной бандеролью отправил Гимпу обратно. И через два дня он издал новый указ, значит, об отзыве этого ордена у Чубашенко. Ну, очень хорошо себя чувствую с тех пор.
Какие внутренние проблемы в Молдове и можете решить собственными силами, если вы станете президентом? Вот кроме указа, что вы сможете еще сделать? Если государство, возродить роль государства, то все проблемы можно решить. Может быть, пожалуй, кроме Приднестровской. Приднестровскую проблему без помощи внешних партнеров нам будет трудно решить. А что касается вопросов экономики, социальной сферы, наведение порядка, восстановление законности, борьбы с коррупцией. Это все нужно и можно решать собственными силами. Для этого нужна только политическая воля. Воля у нас есть, чтобы этим заниматься. С Приднестровской проблемой там сложнее. Там от нас не все от нас зависит. От нас воля должна быть в том, чтобы хотеть решить эту проблему и инициировать переговоры по этой проблеме. Мне один из бывших депутатов сказал, что и Кишинев, и Тирасполь тоже не хотят его решить, этот конфликт. Сейчас Кишинев, конечно, не хочет. Никто с 2003 года, когда было сорвано подписание меморандума КОЗа, с тех пор вообще никакие переговоры не ведутся, уже 13 лет. Это просто имитация, они занимаются там каким-то дипломатическим туризмом, ездят в Баварию, там пьют пиво. И... Ну, а тем не менее, там контрабанда процветает, открыты магазины дьюти-фри. То, что бизнес у них совместный, это 100%. Недавно пресса писала о том, что Плохотнюк и Шевчук вместе продают бензин. В Приднестровье вместе продают бензин. У них общий бизнес по электроэнергии. Молдавская ГРЭС поставляет электроэнергию на правый берег, в частности, компании Union Finosa. Но делается это через посредника. Посредник — это офшорная компания, собственниками которой, как писала пресса, или интересы в которой имеют, в том числе Плохотнюк и Шевчук. И из-за этого в том числе растет стоимость электроэнергии. Там бизнес, конечно, не говоря уже о традиционной контрабанде там, через Приднестровье, об этом как бы все писали и все знали. Но мы выступаем за то, чтобы после распуска парламента, проведения досрочных выборов, утверждения нового правительства, принять новую конституцию. И в рамках этой конституции в том числе должна быть решена Приднестровская проблема. То есть стороны должны начать переговоры обязательно при поддержке наших внешних партнеров. Это Российская Федерация, ОБСЕ, Украина, Европейский Союз, Соединенные Штаты. Я встречаюсь с зарубежными послами и с Запада, и с Востока. И они все говорят, что мы бы хотели урегулировать как-то Приднестровский конфликт, видеть его урегулированным. Обязательно мирным путем, обязательно путем переговоров. Это даже не обсуждается, без того, чтобы возобновлять там боевые действия. Но для этого надо двигаться навстречу друг другу. Сейчас у Тирасполя есть вот их референдум там, о вступлении в Россию. У Кишинева есть свой закон от 2005 года о принципах урегулирования Приднестровского конфликта. И стороны, они не принимали свои решения, даже не советуясь с противоположной стороной. И эти позиции непримиримы. Нужно отказаться от этих крайних позиций и начать двигаться навстречу друг другу. Мы не говорим о федерации, о конфедерации, там, особом статусе, об автономии. Я предпочитаю термин «общее государство». То есть общее государство, а каким оно будет, мы сейчас не можем заранее навязать какое-то решение или предсказать какое-то решение. Это общее государство должно стать результатом вот этих самых переговоров Кишинева и Тирасполя при поддержке международного сообщества. И это решение обязательно должно быть зафиксировано в новой конституции. В этой же конституции мы предлагаем ввести сильную президентскую республику, чтобы в Молдове президент контролировал исполнительную власть. Он руководил правительством, назначал, увольнял министров, назначал прокуроров, назначал и увольнял каких-то местных своих представителей. Как это происходит в Белоруссии, как это происходит в России, чтобы у президента были рычаги власти. В этой же конституции мы предлагаем сократить число депутатов парламента. 101 депутат парламента – это очень много. Должно быть максимум 71. Другие важные вещи – это снять иммунитет с депутатов, судей, президента, то есть не нужен им иммунитет. А также запретить лицам, имеющим гражданство других государств, там, Румыния, Россия, Украина, Болгария, это не важно, занимать важные должности в Молдове. Президент, депутаты, министры, судьи Конституционного суда, просто судьи, сотрудники, руководители силовых ведомств, они должны иметь только молдавское гражданство, и они должны служить только Молдове.
Вот воспользуясь моментом, все в прессе говорится, что вот, допустим, если вдруг вы не пройдете во второй тур, кого вы будете поддерживать? Мы так вопрос не ставим. Мы сейчас боремся за выход во второй тур. У нас есть все шансы этой цели добиться. Позиция нашей партии заключается в том, что во втором туре наша партия будет поддерживать кандидата нашей партии. Меня тоже спросили в одной передаче, это как бы, говорят, ваш план А – выиграть, да? А какой ваш план Б? И мой ответ такой – у нас нет плана Б, у нас есть только план А – выиграть. Почему 30 октября бельчане и жители Молдовы должны выбрать кандидатуру Дмитрия Чубашенко на пост президента Республики Молдова? Мы единственная сила, единственный кандидат нашей партии Рената Усатова, которая выступает за реальную смену власти в Молдове и предлагает реальный, быстрый и законный инструмент для этой смены власти. Указ президента номер 1 о роспуске парламента и о назначении даты досрочных выборов. Этот указ, фактически, это не мой указ, это не указ Рената Усатова, это не указ нашей партии, это указ каждого из вас. Каждый избиратель, голосуя за кандидата нашей партии, фактически ставит свою подпись на этом указе. И чем больше подписей таких будет, подписей голосов за этот указ, тем больше силы будет у президента, тем больше легитимности у него будет для того, чтобы выполнить этот наказ. И я это сделаю ни минуты не сомневаясь. 30 октября мы призываем во всех к мирному восстанию против режима Плохотнюка. Без вил, без кос, без топоров, а с избирательными бюллетенями. Мы призываем вас прийти на избирательные участки и голосованием, этим бюллетенем, высказаться за этот указ о роспуске парламента. И получив вашу поддержку, мы сможем поменять власть в Молдове и открыть дорогу для формирования новой, патриотически настроенной, компетентной, честной власти в нашей стране. Вместе мы победим, потому что сила в правде. Спасибо, господин Чубашенко, что откликнулись на наше приглашение. Ждем на других выпусках и желаем вам удачи. Vă mulțumim. Domnilor și domnilor, alături de noi a fost Dumitru Ciubașenco, candidatul din partea partidului nostru la funcție de președinte. În data de 30 octombrie, dumneavoastră știți ce trebuie să faceți. Alături de voi a fost Dumitru Pelin și vă urez o seară cât mai liniștită.